доброго времени суток. Хочу поделиться небольшой доработкой о том, как я убирал скрип в задней ходовой. Точнее, я думал, что это скрип идет от рессор. Ах, после езды по буеракам, по неровной дороге шел отчетливый скрип. Я думал, это идет от рессор или от сайлент блоков каких-нибудь. Даже в масле их искупал. Вот все рессоры измазал маслом, все сайлент блоки, втулки рессор измазал маслом. Ничего не помогало. Вот все в масле искупал. Оказалось, всего лишь навсего вот эти противосрывные пластины. Вот они, в конце рамы они находятся. Я уже болт открутил один, сейчас покажу. Сниму, покажу сейчас. Так, я ее немного уже доработал. Всего лишь навсего наклеил вот сюда такую мягкую самоклеющуюся губку и промазал вот эту резинку смазкой. На одном болту даже резьбу все съело. Видать, от качели вот этих. С этой стороны я сделал. Все, теперь никакого скрипа. Абсолютная тишина. Какие бы ямы не были. Вот такая вот небольшая доработочка. Здесь тоже все зашкурил, зачистил. Здесь было много белого налета, порошка. Видать, после зимнего периода там копится от дорожной грязи. Так что вот так. Что касается экспедиционника, я думаю, через пару недель я его все-таки доделаю, пока нет времени. Все покрашу, установлю, все покажу в подробностях, размеры какие. Кому интересно, подписывайтесь на канал, смотрите. Всем пока.